Зима приближается, белые ходоки наступают, а в хижине тепло и уютно. И я готовлю вкусную еду. Но еще 2 дня назад у хижины не было крыши, и я спешила, ой, как спешила, успеть холодам, накрыть крышу, побелить печь и более-менее подготовиться к холодному периоду. Но на самом деле еще не все сделано. Нужно будет сделать дверь, без двери никуда. Потом смотрите, вот здесь образовалась такая вот проплешина. Я хотела было это все заложить тростником, а сейчас думаю, нет, я здесь пленочкой закрою, будет вроде как окошечко у меня, чтобы было более-менее светло в хижине, потому как вот я сделала крышу, и, конечно, в хижине стало намного темнее. Работы очень много. Здесь я сделаю зону для хранения дров. В плане у меня тут полочки для какого-то инвентаря. Вот такого, что не жалко будет в хижине оставить. Ну а сейчас я сижу в своей супер хижине. Мне она так нравится. Начинался проект как неказисто, а сейчас выливается в что-то более-менее серьезное благодаря вот этой печке. Тут намного стало красивее, уютней, симпатичней. И уже хочется более серьезно заниматься обустройством. Итак, мастер построения непонятных строений снова в деле. И на этот раз моя цель – крыша. И я долго думала, как же сделать крышу. Именно, смотрите, я постелила тент. Конечно, там многие говорят, ой, накрой тростником, типа, будет классно. Ребята, опять же, чтобы тростниковая крыша не протекала, это нужно очень огромный пласт тростника положить. Во-первых, у нас даже вблизи столько не растет. Во-вторых, это трудоемко. В-третьих, это очень тяжелая крыша получится, которая, собственно говоря, эти стены, этот каркас, он просто даже не выдержит. Ну, выдержит, но это будет неправильно. Вот. И поэтому я постелила, воспользовалась современными материалами. Все-таки мы живем в 21 веке. И воспользовалась тентом. Но тент сверху я накрою камышом. Для чего я это делаю? Во-первых, это антуражно. Во-вторых, тростник будет защищать тент от разрушения, от солнечных лучей. Потому как этот тент, вообще вот этот строительный, он служит где-то примерно год, в районе года, а потом он разрушается под воздействием погодных условий. Вот, поэтому я его от солнца защищу тростником. И еще третья функция у этого тростника, маскировочная третья функция, не так будет в глаза бросаться с издали. То есть хижина сольется с окружающей серой обстановкой осенней. Оно, вот видите, сейчас все серенькое. И вот хижина, она сольется. А тент же, он издали, я уже когда бывает подхожу, я вижу вот просто вот этот зеленый тон, тент бросается в глаза. И это не очень хорошо. Надо, чтобы все было скрыто максимально с глаз. Так вот, к чему я веду? Долго думала, как же что сделать. Думала делать лестницу, как-то там укладывать тростник, прижимать его ветками. Ну, крыша достаточно широкая, и чтобы вот это на нее залезать, ну, это очень сложно. В итоге я придумала сделать циновочки и просто их раскатывать. И таким образом я могу с любого края подойти, просто положить циновочку и ее раскатать. Мне не нужно лезть на саму крышу, мне не нужны лестницы, мне не нужно ничего. Достаточно внизу на земле сплести циновочку и раскатать. Вот такие решения принимает мастер непонятных строений.
Так, печь почти высохла, но, как и предполагалось, пошли трещины. Я сейчас развожу более такую жидкую глину, и вот эти трещины позамазываю. Ну, такие основные. Конечно, полностью от трещины я вряд ли смогу избавиться, но хотя бы частично я постараюсь. Потом в плане побелка. Далее, что еще о хижине? Здесь я практически накрыла пол крыши тростником. Трубу я сегодня тоже немножко подзамазала глиной. Пока есть такая возможность, когда тростником полностью накрою, уже к трубе будет трудно подлезть. Но пока возможность есть. Как я это делаю, сейчас покажу. Здесь я сбоку отодвигаю тент. И получается небольшой люк, через который я имею доступ к трубе. Вот я ее немножко замазала, трещинки. Просохнет слегка, побелю. Работы валом, погода портится стремительно, поэтому времени на простой у меня нет. Так, беру так глинку, и тут уже идет декоративное, чисто такое, знаете, затирание. Тонким-тонким абсолютно слоем. Ну, посмотрю, что это даст. Я ж не супер там специалист какой-то. Что-то какие-то разрозненные знания у меня есть, очень такие не в полном объеме. Вот. И где-то свое разумение какое-то. И из этого вот получается печка. Обратите внимание, как тут у меня сделано. Это ж вот под тент штука. И там сверху на тент также наложена глина, чтобы не протекала. Что, пришло время побелить таки печь. Не то чтобы ради декоративного эффекта, хотя и некоторая аккуратность в плане побелки не помешает. Но тут больше я белю ради того, чтобы закрепить всю эту конструкцию. Побелка, известью именно, способствует закреплению. Я даже, насколько смогла, побелила внутри. Ну, красивенько будет, аккуратненько. Более светло в хижине. Потому как крышу накрываю, сразу, конечно, в хижине становится темнее. Дела идут параллельно. Дорабатывание печи, накрывание крыши, укрепление стен. Все делается одновременно. Кстати, меня можно смело называть мастером непонятных строений. Почему? Да потому что у многих людей вообще вот эта постройка хижин, каких-то халабудин вызывает недоумение. Один из самых популярных вопросов, которые мне задают и на ютубе, и в социальных сетях, люди спрашивают: зачем? Зачем ты это строишь? Что это? Зачем это тебе нужно? А для чего? И к чему? И так далее и тому подобное. То есть, действительно, выходит, я строю что-то для людей непонятное. Люди не понимают, зачем, почему, к чему и так далее. Ну и ладно, буду мастером непонятных строений. Мне нравится.
1 ноября, середина дня, и на улице мороз. То есть это уже не заморозок, это уже реально мороз. И я выбрала хижину. Вот для этого я, кстати, делала эту хижину, делала этот камин, чтобы даже в такую холодную погоду я имела возможность выбраться в уютное место, относительно обустроенное, и тут провести уютно время, что-то приготовить, о чем-то поразмышлять, что-то, может быть, порукоделить. Планов на зиму, связанных с хижиной, очень много. И вот сегодня я вышла, хочу приготовить мясо с цветной капустой. Как всегда, это рецепт без рецепта. То есть, как мне в голову придет, так я все это и оформлю. Пока вот мне в голову пришли такие ингредиенты. Кстати, что за ингредиенты? Куриная грудка, цветная капуста, морковка, чеснок, лук. Ну, масло, соль, соответственно. И вот из всего этого я сейчас буду что-то там готовить. Тем более, что пламя, свечка шатается, очень мощно разгорелось. Ну что, сковорода пошла на огонь. Первый раз в печке буду готовить на сковороде. Кстати, многие люди, которые готовят цветную капусту, они ее в обязательном порядке просто вот перед готовкой отваривают. Я же никогда не отвариваю цветную капусту перед тем, как ее жарить. Я ее просто жарю. И поверьте мне, под крышечкой на небольшом огне она очень быстро и легко готовится до полной, так сказать, готовности. Не нужно никакого-то там дополнительного отваривания и тому подобного. Я вообще стараюсь избегать лишних операций при приготовлении пищи. Пока разговаривала тут на камеру, у меня даже слегка подгорел лучок. Так, поэтому надо срочно отправлять на сковороду цветную капусту. Ой, часть цветной капусты пошла духом печи. Что упало, то упало. Иначе так и надо. Совершенно божественный аромат. Итак, по рецепту, как мы делаем? Обжариваем мясо, потом добавляем морковку, лук. Обжариваем уже мясо с морковкой, луком, добавляем цветную капусту. Сейчас все это дело посолю и отправлю тушиться под крышку. И только в конце добавлю еще чесночок. В общем-то, капуста практически готова. Поэтому насыпаю чесночок. Еще минут 5 блюдо будет полностью готово. Оно уже вкусное, но с чесночком станет еще вкуснее. Снимаю. Так. Сегодня чайник не буду подвешивать. Сегодня я поставлю его просто вот на эту подставочку. Нормально? Помещается. Кстати, печка в плане дров очень даже прожорлива. Все-таки камин. И все это так вылетает, скажем, в трубу. Но однако я и хотела такой декоративно согревающий вариант. Но это вроде как возможность безопасная. Это я тем говорю, кто думает, что камин в хижине это очень опасно. На самом деле вот как раз таки этот камин и создает возможность безопасно растапливать огонь, разжигать огонь внутри хижины. И с одной стороны мне здесь тепло, уютно, красиво. С другой стороны я имею возможность всегда приготовить себе что-то покушать. И даже если я не хочу ничего готовить, я могу просто разжечь огонь и просто согреваться во время работы по хижине. Или даже когда хочется разжечь костер, просто сесть напротив него и, так сказать, медитировать, наслаждаться красотой живого пламени. Ну а как же наша еда?
Итак, ребята, я уже попробовала на самом деле. И это шикарно. Это нереально шикарно. Это вкуснейшее блюдо. И кто не верит моей оценке, тот просто приготовьте сами. И вы поймете, насколько классно сочетается цветная капуста с мясом. Капусточка сладенькая, мясо вкусненькое. Это, ребята, не передать. Это шикарно. Решетку можно отсюда убрать. С вами была Татьяна Гордеева. До новых встреч, друзья. Подписки, лайки, комменты – лучшая награда для меня. Чаша с водой. Уникальное явление. Я такого, кстати, и не видела. И тут за эту ночь столько льда наморозилось в ведре. И там вот водичка. Это когда я перевернула ведро.